Так, ну что ж, всем привет. Сейчас час дня. И скоро мы полетим в Москву. Пока мы приехали в Олимпийский парк. Поэтому сейчас мы пойдем погуляем к морю. И, может быть, посмотрим на олимпийские объекты. Вообще здесь очень тепло и очень красиво. Не хочется отсюда уезжать совсем. Ладно, пойдемте к морю и к олимпийским объектам. Right here, right now is all we need. Relax your mind and set it free. Be all you got, be all I see. The way you move, the way you feel. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love blind, taking over my mind. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love blind, taking over my mind. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love blind, taking over my mind. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love blind, taking over my mind. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love blind, taking over my mind. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love blind, taking over my mind. Look at me, I'm right here, right now is all we need. Relax your mind and set it free. Be all you got, be all I see. The way you move, the way you feel. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love blind, taking over my mind. Look at me, I'm falling, falling. Feeling like I'm love. В общем, чтобы не есть в аэропорту, мы решили заехать в такой хороший ресторанчик и поесть здесь. Прям вообще красота здесь, хорошая атмосфера. За окном море, Нарядила елку? и это зима в Сочи. Смотри, как будто НЛО. Это зима. Очень красиво. Что ж, вот мы пообедали. Тихо, хорошо. Вот. Безумно чистый воздух. Опять же, повторюсь. Вот такая вот в Сочи зима. Если бы в Москве была такая зима, вообще было бы идеально. Но, к сожалению, в Москве все по-другому. Все, Сочи, пока мы обязательно сюда вернемся. Вы можете, мне кажется, проходить туда, Хорошо. потому что у нас совещание, а вы Вот мы и в аэропорту. пролезаете. Дай маме пройти. Пока-пока, Шарик, помахала. Вань, сегодня аккуратно, выходите. Так, ну что ж, мы в аэропорту и будем ждать нашего вылета, потому что до него у нас еще час или полтора. Честно, не знаю. Около 1,5 часов. Вот, поэтому будем ждать. Так, ну что ж, до конца посадки у нас осталось полчаса. Мы все, что надо было пройти, прошли. Остается только сейчас пройти на посадку и все, летим домой.
Жалко отсюда улетать, но ничего не поделаешь. Я закрою. Здравствуйте. Прилетели. Все, полет прошел шикарно. Посадка была достаточно мягкой. Ну, для наших погодных условий достаточно мягкой. Камеру и самолет достаточно сильно трясло. Вот, поэтому сейчас уже выходим из самолета и едем домой. В общем, мы приехали в аэропорт, решили перекусить немножко. Вот, сейчас перекусим. И поедем домой. Все, так что перекусываем, получаем багаж и едем. Так, ну что ж, мы приехали домой. Закончился день. Сейчас уже 10 часов вечера, поужинаем и пойдем спать. Вот. И заканчивается мой цикл влогов в Сочи. Все, тогда будем думать, что снимать дальше. Все. Вы были на канале Vanillin TV Channel. Всем пока!